Привет, друзья! Сегодня у нас настоящий природный антибиотик – это чеснок. Мы все привыкли слышать, что чеснок убивает микробов, но вот доказательств своими глазами мало кто видел. И сегодня мы это проверим под микроскопом. Сразу скажу, не повторяйте эксперименты дома. Я не врач и никакого отношения к медицине не имею. Я обычный парень с микроскопом. Если у вас есть проблемы со здоровьем, идите к врачу, а не давите чеснок на коленке. И кстати, подпишитесь на канал и нажмите на колокольчик, потому что такие эксперименты YouTube сам не покажет вам. А подписка помогает развивать канал и снимать для вас новые крутые опыты. Вот у меня такая чеснодавка. Я беру обычный зубчик чеснока и выжимаю из него пару капель сока. Все просто, но именно в этот момент в чесноке рождается вещество под названием аллицин. Оно-то и отвечает за убийственные свойства, но об этом чуть позже. А вот и баночка, в которой я специально выращивал микробов именно для этого эксперимента. Там целая армия микробов. Сейчас посмотрим их под микроскопом. Вот они, под микроскопом. Микробов огромное количество. Они живые, активные, двигаются. В кадре просто жизнь бурлит. И теперь момент истины. Добавляем каплю чесночного сока. И смотрите, что происходит. Микробы погибают практически мгновенно. Буквально несколько секунд, и вся эта активная жизнь останавливается. Но вы видите, что движение на экране все еще есть. Это не микробы двигаются. Это называется броуновское движение. Объясняю простыми словами. Это когда микроскопические частички воды толкают мертвые микробы во все стороны, как будто они плавают и двигаются, но на самом деле жизнь в них уже остановилась. А вот тут на стекле мы видим две клетки самого чеснока, даже ядра видны. Вокруг только броуновское движение, никакой активности микробов. А здесь еще интереснее. Граница пятна чесночного сока. Смотрите, внутри пятна мертвая зона. Ни одного живого микроба. А вот за границей пятна жизнь кипит. Получается настоящий фронт линии, как на поле боя. И еще один кадр. В зоне без чеснока микробы живут. А там, где попала капля чесночного сока, нет ни одного. Так почему же микробы погибли? Главный убийца тут аллицин. Это вещество появляется только в тот момент, когда чеснок повреждается. То есть, если чеснок просто лежит, внутри еще нет аллицина. Но стоит его раздавить, и запускается химическая реакция. Фермент алииназа превращает алиин в аллицин. Аллицин – это мощный природный антисептик. Он разрушает клеточные мембраны микробов и не дает им размножиться. Поэтому чеснок в древности считался лекарством и защитником от инфекций. Но важно понимать, что аллицин очень нестойкий, он быстро разрушается при нагреве и хранении. Поэтому чесночный суп вкусный, но как лекарство работает слабо. А вот свежевыжатый сок из чеснока – это прям настоящая бомба против микробов. Итак, мы только что своими глазами увидели, как чеснок буквально убивает микробов мгновенно. Но, конечно, это не значит, что чеснок – универсальное средство от всего. Он помогает, но заменить врачей и настоящее лекарство не поможет. Пишите в комментариях, в чем бы вы еще хотели, чтобы я искупал микробов. Интересные идеи я обязательно проверю в следующих видео. И еще раз напомню, не повторяйте такие эксперименты дома. Просто подписывайтесь, ставьте лайки и смотрите их у меня на канале. До скорой встречи, пока-пока!